Сегодня обратился мужчина 68 лет на кашель, одышку. Он сказал, что больше не придет, если доктор его не вылечит от кашля. Но, к сожалению, ему делали 2 месяца назад флюорографию, месяц назад рентген легких, патологии было не выявлено. Наша клиника сделала компьютерную томографию без контраста. Мы обнаружили опухолевое образование уже с плевритом. Сейчас мы проведем противовоспалительную терапию, и в новогодние праздники нашей команды будут выполнены компьютерные томографии с контрастом. После этого расскажу, что дальше будем делать с этим пациентом.